Иә, қынар болған екен ол. Қынар? Чуга кылган улустар кымнар? Персонаждар. А вот ситуация это была у нас в прошлом году. У Антона Вангура был концерт. В ДНТ же вроде был. Тоже, да. Это тот твинс, который сок рекламирует, да? Я не помню. Этот Салгалдар, который это 4 миллиона просмотров. Самая типа дорогая реклама сока. Да. Вот он. Вот в прошлом году у него был концерт его сольный. А там целый блок, короче, мы были с ним. То есть первую песню мы сыграли, вторую песню сыграли, а третья там, короче, тоже про маму. Не, там вообще в целом про родителей, по-моему. И он, короче, зарыдал. То есть мы играем, а песня только началась. То есть вообще такая ситуация, что он рыдает, короче, он не поет, а мы играем. Он не поет, он рыдает, короче, рыдает, и просто так молча гитару поставил и ушел. И мы стоим, я, короче, Ангыр, вдвоем сидим, играем, наш басист. Играем, друг на друга смотрим, что происходит. Он говорит, та. Не знаю, говорит, и вот мы, короче, остановились, и просто, прикинь, 5-минутная пауза. Просто мы стоим на сцене, на нас люди смотрят, ничего не происходит, вообще тишина. И люди там сзади, типа намекают, типа продолжайте, а мы понимаем, что Антон не выходит. Ведущий тогда был Андрей Мангуш. Он вышел на сцену и просто давай рассказывать просто свои жизненные, как он умеет, короче. Просто что-то там начал рассказывать. Закрывал вот эту вот... Да, паузу он закрывал. Да, вот эту вот паузу закрывал. Ну, вот такая вот ситуация. Были, да, на концертах часто. Ну, вы же, по идее, там вообще супер легендарные типы, да? Ну, сколько людей выросло под вашими песнями, по идее? Нас в лицо никто не знает. Да, вот. Так, словом, я когда с тобой познакомился, получается, только тогда понял, что, ну, ты, типа, вот чел, который играет вот это все. А песни-то все знают, там, вот это вообще феноменальная тема, короче. А вы как давно, короче, собрались? Ну, это было начало 2000-х, это где-то 2000... Ну да, начало 2000-х, то есть в 9-й школе. Тогда изначально мы все учились вот в школе 9-м. Там у нас были преподаватели, прекрасные вот такие музыканты, супруги, вот мама, ну отец и мать нашего тоже музыканта, Айдыса. Это Монгуш, Чечек Дажиевна и Борис Солдахунаевич, вот тоже вот, Хуймежи. Вот мы начали изначально с ансамбля Амырга, в 9-й школе, вот такой вот, который именно горловым пением, это все вот основа. Там мы начали петь, там мы начали создаваться, вот. То есть изначально наша база тоже все равно же тувинские национальные песни, горловое пение, это все. Ну, потом ребята уже как бы закончили школу, это Доржу и Айдыс, уже школу закончили, и они поступили, то есть студентами. А я тогда на 1 год остался, то есть они старше меня на 1 год были. Но потом тоже все равно Доржу все равно собирал, вот, и как бы уже началось создаваться группа. Но тогда у нас такого Амаргамус, вот это вот названия не было. Мы просто так, как бы, как вокально-инструментальный ансамбль пели. Вот. Ну и в один прекрасный день, это где-то 2005 год это уже. Я тоже закончил, я тоже стал уже студентом тогда. Ну, в голову как-то иду, и в голову мне, ну, как бы зародилась слова и музыка. Песни, которые сейчас вот, как бы все знают, да, вот. А вот шокта и мир, тюжик, пельты, вот эта песня, да. Это в 5-м году было, да, вот у меня прям создалось. Слова, вот, честно скажу, слова основа, то есть взял, потому что вот этот вот роман великого писателя Салчак Албакурекович Тока «Араттың сөзі», то есть слово Арата. Есть такой роман, и там в начальных главах же есть такое, которые они бедные, там, мама, хаспашты и сестра, они там за подработки оставляют их, они бедные остаются там, ну, голодают, ну, как бы
тоже те же картинки, которые в 90-х годах у нас, ну, в Кызыле там вот такие тоже были такие семьи. Времена, тоже, да, времена тяжелые такие тяжелые были тогда. Тоже как бы немножко такой же похожие, да. И я вот так из этого романа немножко такие основу, такой смысл взял и вот такую песню как бы сочинил. И ребятам пришел, ну, гитару взял, спел, ну все, такая, так и зародилась. То есть в 2005 году вот эта песня. И с этой песни, получается, группа стартанула, да? Да. Ну, как, ну до этого сам- тоже там песни были у нас, там, которые мы там пели на сцене, там, всяких фестивалях, этих конкурсах, там мы постоянно участвовали, вот там песни были. Но вот это чисто, вот эта песня, да, как бы начало, дали нам такой большой сдвиг, толчок вот такой вот, да. Ты расскажи, где она записалась? Ну, песни-то мы, это в 5-х годах, как бы уже, мы тогда уже Доржу наш, Солист. да, Доржу, он как бы вдруг такой, давайте, ребята, вот назовем группу Амыргамос. Ну, само Амыргамос это как бы, да, вот такое мифическое существо сказочное, да, в наших тувинских народных сказках, да. То есть это как бы олицетворение дракона, да. Это тоже тот же дракон. И вот мы все уже как бы согласились с этим названием. И дальше пошло, пели. И как-то один прекрасный... Они же учились в Тувинском государственном университете же они учились тогда. ТГУ. И в историческом факультете они учились. Вот, Вадим, Доржу. Их отправили же в этот... Тогда же Порбажин открывался, вот это вот, где... Раскопки. Да, раскопки, да. В Терехольском районе, это Кунгуртугда. Вот это озеро Терехоль, Терехоль. Именно там вот раскопки. И они там в первом сезоне были, короче, свой сезон отработали. Потом обратно в Кызыл прибыли и с такими впечатлениями. Потом вдруг нас туда зовут, короче, да? Ну, как бы, да, приглашают, чтобы выступить. Выступили. И сидим такими в один вечер, который, ну, видите, там сидели, и подходит, ну, как один из этих председателей, директора, да, совета, попечительского совета Борбажин, женщина была, я уже забыл имя уже. Вот она нас зовет к себе, это уже отдельная юрта, там уже подальше от тех лагерей, где живут студенты, да, там вот. И все, предлагает она, что все, завтра, ребята, прям завтра едем в Москву на запись. А мы такие, прям в снег на голову, да, вот прям посоветовались с ребятами. И все, сразу же в этот вечер нас вертолет забрал, и в Кызыл улетели. Ну, все, за один ночь все собрались, и завтра же мы уже убыли в Москву. Все, прибыли в Москву, нас встретили, как суперзвезд. Кстати, вообще там, ну, мы честно скажем, вот мне, например, 20 лет было всего лишь тогда. А ребятам там 21, то есть, ну пацанами были вообще такими сопляками. Молодые ребята. Да, и, короче, нас везут, и мы заходим в такую студию, такую огромную, вообще профессиональную студию. И спрашиваем, чей? Студия, оказывается, вот артист, народной артистки России, Надежды Бабкиной. Студия, да. И все, там же мы вот этот вот альбом записали, там специально от имени культурного фонда Порбажин такой вот, да, вот. И вот эта песня, вот, Ававыз Чокта, вот эту песню мы там же и записали вот в этой студии. Вообще история. Ну да. С Порбажин, Москва, она прямой рейс. И Надежда Бабкина. Да. Ну, ее самой-то не было, Бабкина, тогда. да. Мы там у оператора спрашиваем, где она. Она отдыхает в Сочи. Это было летом, потому что где-то в июле, что ли, там. Это уже давно, ребята. Как раз Да. в разгар археологических экспедиций, получается. Вот. Так вот и нам дало как бы уже такие шаги, уже, да, вот, начиная с этой записи. Вот и пошло, и поехало, вот. Дальше уже, да, новые песни там уже начали там создавать, сочинять, аранжировать, да, вот. А вот эту мелодию кто придумал сейчас? Тан-тан-тан-тан-тан. Ну, мелодию придумал Шулужук Вадим, гитарист тоже, соло-гитарист наш. До меня был еще один гитарист. До Чингиса, вот Вадим,
Вот. Это он сочинил. Давай посчитаем, сколько вообще было участников. Ну, участников, это у нас получается Доржу, Айдыз, я, Айдемир, потом уже Эрик. Эрик, потом Чингис, Эрик вот Мангуш. это из ансамбля ТВА, вот, тоже солист был. Потом Самбала Чингис, вот. И Ангыр, вот, Ангырбас, вот начал с нами. Да, который тоже. сейчас в ансамбле Аяна сейчас играет. Хотя он играл там изначально, потом пауза у него была, Хартыга, потом пауза вот это была. И сейчас в Аянах. Басистов мало почему-то всегда они на расхват. Ну да, этот бас, это такой инструмент тоже. А почему это правда, что басисты считаются как бы менее привлекательные, чем остальные участники группы? В Туве, кстати, наоборот. У нас каждое выступление всегда все приковано к ритм-секции. Это басист и ударник. У нас всегда так. Тебя прикол видел, типа, они в своем мире живут точно. Да, и вот им вообще, в принципе, остальные-то не важны. Главное, вот мы... Ну это как два сапога пара, да? Например, вот вы заметили, да, когда вот барабанщик сидит в центре, да? Обязательно бас рядом. Да, То есть они друг друга как бы... Чувствовать надо. Да, чувствуют ритмом, там всем друг друга присматривают, например, где что, какие отбивки, какие там эти вот переходы там, например, да, вот. Ну и у нас в составе вообще самый опытный, это как раз-таки Ангыр. То есть аранжировки, когда делаем, зачастую на его опыт иногда, то есть уточняем, то есть не слишком перебор или слишком уж вот такая вот мазня, то он нам подсказывает. А вы, получается, ну, не все же чисто группой, да, занимаетесь? У кого-то там есть работа и все такое. У нас как раз-таки это... С профессиональным музыкальным образованием нет ни одного. Только Ангыр когда-то давным-давно, он там это в училище там что-то заканчивал, по классу гитары. Учился, да. И... То есть он не закончил же его. Он не закончил? Да, он не закончил. Короче, без образования все. При этом, что у него какая-то база там все равно существует в голове, а у нас у остальных вообще ни у кого ничего нет. А получается, вот ты как пришел к музыке? Ну, то есть вообще в целом взял гитару, я недавно что-то делал, и там пацан такой молодой, говорит, подрынкал на гитаре, мне понравилось, начал заниматься, говорит. Да нет, там все очень просто. В те времена девочка понравилась мне. Да, девочка понравилась, надо как-то впечатлить, а она это... А заметил, что она, короче, ну, часто, короче, когда кто-то на гитаре играет, она как останавливается, слушает и идет дальше. Потом я такой, надо научиться за 3 недели, говорю, за 3 месяца. Там поспрашивал, там, как, что делать. И бабушка еще из кладовки достала вообще под таким слоем пыли гитару, такую советскую, ужасная гитара такая, ну, для первого раза вообще хорошая была. И все, на ней научился. А потом, когда я к ней подошел, начал, говорю, вот я научился играть, она говорит, да мне ты и так нравился. Типа учиться и не надо было. Я, говорит, все ждала, когда ты скажешь. Да вот, ребята, вот, например, Чингис, Мангуш и Чингис Самбала. Нас 2 Чингисов, говоришь. Да, они в школе, они были, то есть музыкой начали заниматься же в этом. Да, то есть когда вот я научился играть на гитаре, а второй солист Самбала Чингис, он, короче, уже достаточно, в отличие от меня, уже умел хорошо играть на гитаре. И он своим талантом, ну, тогда его приняли в ансамбль «Салгал» под руководством Андрея Мангуша. И он там же, короче, играли Антон Улангур и Оржа Кайхан, ну и все остальные там ребята. И вот он вместе с ними, и потом, когда они уже выпустились со школы, стали уже артистами, а состав, получается, не полный стал. И вот он мне предложил. А я, чтобы ты понимал, тогда я выглядел немного по-другому. У меня были вот такие длинные волосы. У меня была кожаная куртка, сзади эмблема Rolling Stones, вот этот, губы с языком-то вот эти. У меня вот такая вот. И он меня приводит к Андрею Алдуновичу. Типа, вот наш гитарист теперь будет. Он на меня смотрит, что... Рокер? Да, вот я рокер, и рваные джинсы, вот эти, черная футболка. И все вот так вот. Еще и напульсники вот эти огромные, шипастые всякие. Я помню, когда, ну, там компания сидишь, да, где-нибудь там костер, может, какой-нибудь, может, природа и гитара, да. Например, пацан сидит, играет какую-то сложнейшую композицию, да, там,
что-нибудь такое. Или, например, ну, вообще что-то другое. Ну, да, типа, прикольно, классно. А когда начинают играть ваши песни, блин, все просто начинают кайфовать. Я ни раз не замечал просто. И все поют, вот реально. Это что за феномен такой жесткий? Ну, это вот его талант. Ну, это тоже объяснить как бы невозможно. Ну, как бы вы видите, тоже слова пишутся не только я, вот, например, все, наверное, так пишут, наверное, что чисто от сердца, вот так вот, да, вот. Именно вот вокруг происходящей ситуации, например, там, да, вот, например, с кем-то что-то произошло, или, может быть, там, именно основываясь на этом, тоже как бы пишется, вот. А музыку-то, не знаю, там, появляется все, воссоединяешь, и как бы появляется вот такая вот песня, да, уже. У меня есть лет 10 назад мы с ним, короче, шли, я, Руслан, еще кто-то, по-моему, Чингисом был, как раз втроем мы шли, не помню, откуда-то шли. Как раз время выпускных было. И, короче, мы вдоль центра Азии, дошли, там, и на берегу ребята под гитару, короче, «Нектарные ярлы», короче, поют. Чуть дальше проходим, «Благодарен», короче, поют, а «Вовыс» там тоже где-то там вдали. Ну, это очень приятно. Сидишь, и ты, ну, ощущение не то, что такой ты звезда, а то, что это... Приятно, да? Да, но даже приятно, что твой труд оценили. Да, оценивается. Да, оценен. И так прикольно, каждый год ходишь, такой, если еще слушаешь, значит хорошо, если нет, то... Мне кажется, это уже бессмертная тема. Просто из поколения. Просто когда люди начинают учиться на гитаре, да, или там, например, обычно во всем постсоветском пространстве люди же Цоя начинают, типа, учить. Да. У меня в Туве, наверное, там Аргамос, мне кажется, нет? Нет, почему? У Ер тоже есть легенда. Не-не, это они, да, но мне почему-то людей, которые умеют играть ваши песни, как-то научились, да, встречал больше, чем людей, которые играют в Ер. А у нас вообще самая фишка, что мы заметили-то с годами, у нас вся музыка очень простая, и любой человек, будь то прям опытным музыкантом или только начинающим, и тому будет легко играть. То есть дворовые обычные песни. Кстати, я ни одну песню так и не смог научиться играть из ваших. Ну, точнее, во-первых, нет человека, который может научить, типа, и либо им лень. А этих нету, короче, в интернете. И у нас еще и песен в интернете особо нет. Уроков, типа. Ну так. Да, мы просто не любим тоже особо сниматься, как бы, да. Особенно в репетиции, например, там играем. Там друзья наши или кто-нибудь приходит, там телефон включает, мы сразу говорим, ну, так. Пацаны, давай без этого. Да, в таком приятном ноте, да, сказать, там, можно там без записи, вот так вот. Ну, у нас есть вот как раз-таки Чингис Самбала. Он прям категорично, он прям жестко на корню, он там бывает прям... Нас в последний раз пригласили, ты на работе был, я, Айдыс, короче, и Чингис. Втроем, короче, мы выступали, там какое-то закрытие мероприятия было, втроем. И просто в микрофон просто вся видео и фотосъемка запрещена, короче. Я говорю, ты что несешь? Потом, говорю, нормально потом сказал бы, нет, все такие, ну ладно. Причем люди нас пригласили и такие, ну ладно. А у вас же еще концерты довольно редко делаете. Ну, почему? Потому что, вот, как мы изначально сказали, да, что у нас есть уже работы основные, да, вот мы как бы, да, то есть чисто головой-то в музыку так-то мы некогда, как бы, да, вот. То есть у нас музыка это хобби, ну, это такое место, где мы просто отдыхаем. То есть мы приходим, собираемся и чисто давайте поиграли, такой груз трудовой разгрузился. И потом все. И мы, например, песню записать не можем уже лет 5, наверное. Вот 5 лет тому назад этот Елер записали и выпустили только в прошлом году. Просто это и то черновая запись, просто чтобы не потерялась. А кто чем занимается, если не секрет, если основные работы? Ну, занимаемся мы, вот, ну ладно, начну с себя, да. Я вот окончил медицинский, работаю медиком. Да, вот, да. Жестко. Да, я вот работаю медиком. Вот. Айдыс работает
учителем, преподавателем английского языка. Вот. Ну, Чингис работает. Я в спортмастере работаю. Да, вот. А Чингис Самбала, он работает, ну, как сказать, консультантом, да? Продавец-консультант. Да он там, мы особо сами не понимаем, чем он там занимается, но в зале его не видно, короче. Но он где-то там что-то с бухгалтерией что-то там сидит. Ну да, там, То есть с продажей, короче, у него да, там. у него что-то там такое. А Доржо, он у нас, ну, он... Военный, да. Он военный, да. Ну, Ангыр-то, да, он вот Да, единственный, Ангыр который занимается именно музыкой. с музыкой вот, связан, да, ближе к культуре, вот. То есть он сейчас работает вокально. Виаян, да, он там вот. Просто все мои знакомые музыканты работают именно, ну, в культуре, так сказать. А у вас что привлекает, да, интересно, типа музыка, она, как сказать, ну, как хобби, да, реально. И, не знаю, мне от этого, наверное, мне кажется, что вам, наоборот, больше по кайфу, потому что когда нет первым, а когда full 24/7 занимаешься, наверное, тоже. Ну, это тоже, кому как, кто как там, вот. Если у человека работа связана с музыкой, то он все равно придется ему 24/7 все равно. А вот у нас-то, у нас зато поле для размышлений немножко больше из-за того, что каждый занимается своим делом, и плюс еще мы слушаем все разную музыку. Да. У нас с Русланом еще более-менее там вкусы совпадают, а у остальных вообще там... Айдыса там и Дима Билан у него играет в машине, там и что только не играет у него. А вот про концерты спрашивал. Ну, точнее, спрашивал, хочу сказать. Я как-то слушал музыку вашу, а потом тут еще, ну, видимо, был еще щеглом, когда вы выступали, не выступали, потом у вас, видимо, был перерыв, да? Да, долгий-долгий. Да, было такое. И ни одного концерта, ничего. И потом, спустя там очень много лет, наверное, когда я уже вырос, вот буквально недавно, в прошлом году, в кстати. ДНТ вы концерт делали. Да. Я тогда пришел, и просто кайфанул. Я еще помню всю атмосферу. Люди, которые собрались, все такие... Ну да, ту-ту-ту. И еще я часто когда вы выступали где-то у кого-то на концерте, да, например, чей же был, я тут хоть и не был, но концерты же постоянно снимать, ребята. Я монтировал один концерт и смотрю, вы играете там. Один... Типа на гитаре Сбербанк такой. Это Чингис. На. У него, да, там, мы решили, что белый верх, черный низ, короче, у него рубашка, короче, малая стала ему. И он почему-то до концерта не проверил, а прям в день, короче, не влез в нее. И у него было а он в Сбербанке работал. И у него пола осталась рабочая, и Сбербанк. Так сказал, он говорит, очень сейчас остаточно. А там такой черт. То есть на слух-то я знаешь, Ама? Ну, не на днях, наверное, но в ближайшее время уже как бы собираемся записать. Песни там у нас есть, которые уже не выпускались, вроде бы уже все готово. Просто значит, надо выпустить в мир, да. Вообще, в принципе, мы готовим полную концертную программу. Да, программу, да. И летом-то вряд ли, где-то ближе к осени, может быть, или даже, может, летом даже мы тоже постараемся. Сейчас же летом, кстати, вот у нас сейчас уже традиция стала вот эти open-air, которые большие концерты стадионные. Ну, я не знаю, стадион насилим, не осилим, но есть желание, короче. В прошлом году хотели организовать, там, короче, дел по горло было, никто не смог. Не, стадион, кажется, вообще круто будет. Какой-нибудь Хреш, наверное, да? Он, да. Мне кажется, более приспособлен к концертам. Наверное. И собрать там толпа идет прямо. Кстати, вот этот концерт, я вот сколько работаю здесь, получается, я до этого, с тувинской культурой не был особо знаком. Музыка или такое, потом сюда пришел, и на концерты, точно. На тувинских концертах есть какие-то своя изюминка, наверное. Когда за кулисами театра она из ханёр, типа того. Мясо это обязательно. Да, у нас сейчас традиция же, надо кормить всех музыкантов, участников концертов. То есть не только музыкантов, но и
Это звукооператоры, Да, вот ну, это все. все. Это, конечно, не каждый раз, короче, ведущий, Мамак над потолком, с ним, типа, ты опять кушать пришел, да, я такой, ты уже сам пришел, да, каждый раз, короче, друг друга подкалываем. Персонаждар. А вот эти open-air, кстати, они прикольные, мне нравится тоже. Когда Да, то очень есть- много народу собирается там, и бум-бум, вот 2 последних года, когда проводились, прям тоже энергетика такая. Вот у нас же РС был в прошлом году. Этот чел сказал, вот РСу спасибо, кандук-кундук, и весь, короче, стадион начал РС кричать. И хотя не знают, где он и как он выглядит. Просто она РС, ну, кричали, черт, там 10 тысяч или 5 тысяч человек РС кричат. Вот из всех приглашен... Вообще, сама практика приглашать артистов из Саян для Тувы у нас невероятно, из-за того, что люди, в принципе, у нас любят звезд, как и местных, так и вот если зарубежных, то это вообще... Самое запоминающееся, мне кажется, это была Семенович. Анна Семенович, когда я прям за кулисами стоял и смотрел в зал, я прям удивился. То есть я у нее, кроме 2-3 песни, может, знаю, а она там с целой программой Да, ходила. я вообще не знаю. Да, но при этом, что я первый раз смотрю, и люди поют, я такой, как вы знаете эти песни? Они реально все, от начала до конца все пели. И, и при этом, что она прям зажгла. Эти Иванушки, когда приезжали, тоже. Серебро еще приезжали. Серебро, кстати, мне не понравилось. Вот Иванушки и Семенович, это прям... Ну, Серебро мне просто сами понравились, да. эти прям порвали. Иванушки-то вообще же там и старый, млад, все пели, орали, танцевали. Но вот эти крайние, которые приезжали, вот Чокта Жама. Они-то Цой же была вроде, да? Да, она Ну, тоже. это кстати, же тоже чисто в день шахтера, Шахтера, день да, шахтера день называли шахтера, же да. тогда, вот площадь Арата же там. Потом они банкротнулись или не банкротнулись. Вообще исчезли, да. Да. Они перестали проводить. Каждый год же вроде было такое. А как думаете, почему из Тувы вот таких супер-супер звезд не то чтобы есть, конечно, там именно вот world music, типа Алашей, Кунхурты, они катаются по миру, есть свой слушатель. Ядха. Да, вот. То есть они очень известные, но только в определенных кругах, типа. Да. А почему у нас нет какого-нибудь такого, типа, тувинского, типа скриптонита, наверное, который, типа, вот суперзвезда, прям супер-супер-звезда? Почему? У нас же есть, который сейчас, в России звезда, это «3 дня дождя». Вот Руслан его не знает. А он сейчас вообще популярный, короче. А он из Кызыла, и он он сейчас в Москве живет, конечно, но он прям собирает полные клубы. Да, я хотел вот как раз то ли в январе, то ли в феврале у него Басков у нас из Тувы. Басков? Да, Николай. Он же просто здесь учился. Просто. Ну да, он учился в 3-й школе, по-моему. Нет. А, в этом колледже искусства он учился. Нет, он еще фотографии я видел, он со своей классной руководительницей, он маленький такой. Он же приезжал когда сюда, он ее же нашел и встретил, обнял ее. Мне просто было бы прикольно, если там вообще челка, стал супер-супер звездой. Например, тувинец какой-нибудь, да? У нас сейчас, смотри. Будет. Будет, рано или поздно будет. это все произойдет. Но сейчас у нас самый такой, вот на данный момент, это вот Кувезин. Из-за того, что вот сейчас стрельнул iPhone, и там эта музыка же... Ядхи же играла в презентации айфона нового. И сейчас самый популярный запрос того месяца, это же в ноябре, да, iPhone вышел? Короче, самый популярный запрос в интернете во всех поисковиках, если посмотришь, что за песня, играет на заднем фоне. И там всегда появлялось лицо его, Алика. И весь мир видел. И весь мир зато увидел, вот тувинец, и вот Альберт Кувезин. Вот у нас получается суперзвезда. Уже продвигаемся, да, уже. Да, вот у нас еще этот игрок профессиональный в доту. Как его? Хертек? Александр. Это уже киберспорт. Да, это киберспорт. Это уже не музыка. А вот чисто спортсмена взять, там уже. Ну да, там конкретно. Да. В Рашке, по крайней мере, Тумер, наверное, знаменитый. И весь, вот, например, недавно самбо, да,
Хептек Саян, по-моему. Саян, да. Да. Он 9-кратный чемпион России. А При еще этом самбо, оно родом же из этого, из Алтая. Но у нас тувинец. 9-кратный чемпион. Персонажтар. Друзей наших, да, тоже надо отметить, да, вот постоянно, которые с нами вот выпускают, Да, у играют, нас, да, вот есть рэперы, да, вот RCD клан, да, вот, например, да, вот это Байлак, Айбек, Артыш, да, вот. Ребята тоже классные. Это вот Чурем Сулу песня, вот они. Да, вот они вот. И речитатив у них так читают, они вот вообще классно. Мы с ними тоже мы. А как песни. вы с ними решили? Ну, можете рассказать историю этой песни? Чурем Сулу. История, это тоже летом, сейчас вспомню, какие года. То ли седьмой же год, да? Седьмой, ну где-то так. 7 или 8 год. Да, вот и тоже все вместе так. Ну, тоже, они же из 5-й школы же, они вот тоже через ребят, вот Чингис. Город маленький, все друг друга знают. Ну, как бы пришли к тому, что давайте вот воссоединить рэп и этот, как его, наш вот живую музыку, да, вот. И сидим, Байлак сочинил, короче, вот слова, а мы вот с Айдысом там сидим с гитарами, там Вадим, сели, вот это вот, вот это все, и пошло, и вот такая вот песня, Чуглес, Сенде, Чурем, Согу, вот эта песня и зародилась, вот это было летом, да, 8-го года, что ли. И интересно то, что мы записали ее в гараже обыкновенном, вот, гараже, да, всю ночь, там у нас Айбек, ну, Байлак, ну, они там немножко разбирались в этих звукозаписывающих этих программах-то, а мы-то чисто вот не знали об этом. Ну, ребята там принесли микрофоны там и сели, вот и поэкспериментировали. И вот такая песня зародилась, там некоторые наши песни есть, тоже вот на волнах интернета гуляют они там. Ну, тоже народ восприняли они, вот, как бы сыграли, выпустили, ну, народ воспринял. Народ кайфанул. Ну. Спасибо этому гаражу. И в этом гараже много песен появилось. Это гараж Байлака как раз таки. Байлак, он помимо рэпа, он вообще у нас учитель английского языка. Еще вот недавно его назначали в прошлом году директором второй школы Хохеме. Ну, это, то есть рэпер, директор школы. Только в Туве, наверное, может быть такое. Так, прикинь, у него как ученики удивлялись, что вот. И он там стоит. Да, ученики-то из поколения в поколение же все равно песни слушали. Ну, Так так вот они его я, видели, типа. смотрят он там. И тут же на совещании, так, ребята. Не надо баловаться, фигня не страдайте. Да. И еще хочется отметить вот заслуженного артиста, друга Мерген Кулар, вот, который, да, постоянно мы с ними, да. И друг наш есть Херел, Мангуш Херел. Тоже свои года такие хитовые песни тоже выпускал. Ну, он тоже редко поет, тоже по своей работе, да, так честно. Уже пошел, он же живет учитель, да. в Торахеме, Фаджун. Преподаватель тоже, он там работает в школе. Вот тоже наш друг, товарищ. Тоже молодые, Да, вот сейчас молодые все артисты поют его песни, да, вот там, самое интересное. тоже автор, он, то есть сам сочиняет эти все песни. Ну да, красивые такие. ВКонтакте, короче, сидел, и мне друзья начинают отправлять наши песни, ремиксы. Я прям так... Ремикс? Да, вот я прям такой, господи. Ну, то есть, мне эта музыка не сильно близка, но просто это такое странное. Там Авовыс, короче, ремикс, короче, туц, ау, туц, что-то, Авовыс, туц. Я такой, господи. Потом Юниктер, короче, видел, тоже ремикс, тоже какой-то электронный. Что-то я не слышал. Они там ВКонтакте есть, если поискать. А чаще я вижу каверы. Очень много каверов. Это... Ну, это само собой. По-моему, я находил тогда одну из наших песен на английском языке даже находил.
Кто-то, короче, в Москве какой-то студент, он ее перевел на английский зачем-то и пел. А сейчас же мода такая в целом пошла, не только в Туве, а ремейки делают. Да, ремейки, ремиксы. А вот эти «Зима в сердце», вот это. Ну, кто-то другой Старые песни, вот 90-х, 2000-х годов они сейчас все. заново поют. Ну, кстати, я не знаю, но звучит вообще хорошо, на самом деле. Мой Вот это- мармеладный сейчас вообще хит. Да. И вот недавно ребята Аяз Суларова выпустили тоже Антисалджактың Рызнова. А, да. Ну, там только припев, конечно. Сағындым песня. Только припев. Анчи ну, Салчак. мне вообще очень понравился. Они только припев взяли, а там еще куплеты, не куплеты свои. Где Анчи там, ну, прям навзрыд поет. Вот это та-да-ра-рам, А, та-ра-ра-ра-ра. еще туц-туц-туц. А они там, ну, туц-туц-туц. И причем голос, где Анчи, если там высоко очень пел, то они просто спокойно та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра. Ну, вот такая прикольно получилось. Мне понравилось, кстати. Кто-нибудь из новых артистов, которые, ну, только собираются ваши песни так петь будут? Ну, не петь будут, конечно, надо, наверное, попросить сначала. Ну, у нас как-то Айдың Дейрде, оно уже в эстрадной версии гуляет уже. Уже по кругу пошла. Да. Есть такое. А у нас редко просят песни. Ну, имеется в виду, они Берут. просто стилистически певцам некоторым не подходят. А вообще, блин, как научиться играть на гитаре? Я не знаю, на гитаре как-то само собой как-то получилось. Я же физмат закончил, а на гитаре это все как математически. Если математику туда перевести, то есть вот это вот так, там гамма вот такая, это значит вот так. Короче, у меня там цифрами. У меня в голове гитара так, она пошла цифрами, короче. Вот так, вот так. Я сейчас 2-й год учусь, но типа можно поиграть, но ну не то чтобы я прям каждый день, но как будто сложновато. И у меня вот эта проблема тувинских песен, которые нельзя найти обучение на YouTube или там видеоурок, тоже как-то задумываюсь об этой проблеме. Может, не задумывался о том, чтобы записать там видеоуроки там или что-нибудь такое. Много просили, вот Кстати, я тоже пару лет просил. назад, когда я этот YouTube-канал, когда я открыл, начал там просто каверочки делать. Ну, чисто для себя. Там особо цели не было, там, многомиллионную там вот эти аудиторию собрать. Просто отдушина, знаешь. У нас еще перерыв в группе был, то, что мы не играли долго вместе. Надо было куда-то все выплеснуть, и этот кавер я начал делать, и там в комментариях очень много там писали, то, что это, типа, скиньте ноты. И я прям пишу, я нот не знаю, честно, пожалуйста. Они говорят, ну, сними, говорит, как пальцем ты ставишь. Я такой, ну, зачем? Ну, для меня это как-то, ну, странновато, что ли. Просто люди, которые снимают обучалки на YouTube, у них просмотров там без здоров, по-моему. Да. И за счет этого еще и живут, наверное, как-то. А сейчас монетизации в Ютубе нет, так что они существуют за счет этих рекламных ставок таких вот. Ну это уже кто большие-большие, наверное. Да, это блогеры. когда у тебя просмотров, ну, свыше миллионов. Каждое твое видео, если оно промежутками уходит и каждое больше миллиона, тогда с тобой связываются спонсоры, ну, нормальные. Они там отрекламируете киоск вот этот, шаурму у меня вот такой. А есть какие-нибудь еще истории, которые, ну, например, такие прикольные, когда во время выступлений или концертов, или вообще общих таких приколов, именно такие прикольные щас. У него есть история. истории? Сейчас там одна, ну это тоже немножко такая и смешная, и печальная такая вот. Ну, то есть, сейчас вспомню, это какой год? Ну это 2006 год, наверное, да, вот, когда мы вот с ребятами участвовали. Тогда вместе с нами вот друг наш, Мерген, Кулар тоже ездили. Мы участвовали в студенческая весна в Сибири, то есть в городе Новосибирск, да. Тогда мы участвовали. Мерген, он подготовил свою сольную народную, то есть там номинация, да, народная песня, то есть народный вокал, а мы как бы ансамбль, да, он соло, солист. Все выступили, и обычно в конце таких фестивалей обычно гала-концерт же объявляют, то есть гала-концерт, и туда же берут обязательно номера, которые победители, да, там дипломантов, лауреатов, да.
А видим, в этом нету Мергена. Мерген. А он победитель? Нет, ну сейчас. ладно. Он, короче, а нас, вот Амургамос, а нас в номер взяли, короче, гала-концерт, а Мергена нету. И он такой уже, такой, то есть, короче, я не выиграл, да, короче, все, я проиграл, типа того, да, он там прям не аж до слез. Это тоже. Потом, ну, гала-концерт отыгрались, он тогда уже как бы в зале сидел. А мы отыграли, мы-то в этом, ну, где сцена, там вот сбоку стояли, уже начали объявлять этих, как его, победителей, да? Там лауреат такой-то степени, лауреат такой степени. Ну, нас объявили лауреатами первой степени, вот именно вот в категории ансамблей, да? Все. Нет. Почему? Сначала вокалистов начали. Там лауреат третья, лауреат вторая, лауреат, и в конце лауреат первой степени пошло. А мы такие, сейчас не знаю, там кто-то из Алтая или кто-то из этого взяли, да? Вот это вот место. Сидим, и вдруг Мерген Кулар, Республика ТВ. И все, он такой вообще ошарашен вообще. И он прям из зала выходит. То есть вот такой вот случай был. То есть все там за кулис выходили этот... То есть, получается, вот его как бы в номер не взяли, но все равно он победитель. Вот такой вот ситуация тоже была интересная. И все мы такие, все радостные, а мы такие прям орем, кричим, прям, ну, куча, товарищ нас тоже взяли, место взял. Конечно, там прям радость вот такая была. Но это тоже давно было, там, в 7-х годах, да, вот, когда мы там участвовали. Вот одна из таких. У нас еще есть история. У барабанщиков, если посмотришь на концертах, есть экран. Экран этот звуковой, типа? Ну, во-первых, он... изоляционный экран такой. То есть там пластиковая такая штука перед барабанщиком стоит. Во-первых, она служит, чтобы барабанщик себя лучше слышал, чтобы звук сильно не уходил. И вторая его, для чего нужен? Палочку, чтобы в зал ты не кинул. А когда ты играешь, рука потеет. У нас Чингис, расскажи историю. Ты ему зарядил на сцене. Играет, палочка вылетела, а у нас гитарист, солист, поет. Он говорит, в глазах потемнело, говорит, я не понимаю, что... Это очень сильно получается. А этот сидит и ржет, он прям одной рукой играет и хохочет. Ну, бывают такие иногда вот курьезные ситуации, да. И у нас был случай, народ у нас простой, у нас бывает, что знакомые просят, сыграйте у нас на свадьбе, там, пожалуйста. На свадьбе какой-то выступали, и просто мы играем, люди танцуют, а рядом со сценой, где мы играли, там сидят бабушки, короче. И просто бабушка такая, хочет то сказать просто. Она там, я вижу, я прям смотрю, она хочет то сказать. Никто ничего не слышит из ее. Они там, что, громче говори. Она просто с тостом подходит, вырубает меня. Просто вот подходит к моему комбику, откуда звук уходит. Выключает и тост говорит, короче. Я такой, господи. А вы играли, что ли, получается? Да, мы на сцене играем, короче. Она просто подходит ко мне, выключает меня полностью и идет тост дальше, короче, говорить. Блин, не вижу цель, не вижу препятствий. Да. Вообще простота это вот такое у нас в крови. Еще так знающий прям знает, где там. То есть куча кнопок, она такая просто подошла, офф, и все, и пошла. Бывает такое, что как-нибудь там узнают или что-нибудь спрашивают, там, вот в Кызыле, не в Кызыле, там, незнакомые люди, получается. Нас вообще редко узнают. Вы типа в тени, я понимаю, может, что-нибудь там спрашивают. Бывает, вот последний раз года 2 или 3 назад выступал по приглашению Байлак Мангуш, наша барабанщица, да и не только барабанщица, но и мультиинструменталист, с ее ансамблем Медахан. И вот я пришел к ним на репетицию, там, начинаем со страницы 7, и я такой, какая страница, что происходит? Сидел, а на меня все сидят, смотрят, кто это вообще просто? Там сидят целый оркестр такой, мини-оркестр. И они на меня смотрят, кто ты? Кто ты вообще? Кто ты, воин? Да, вот просто кто ты такой? Потом Байлак такая, говорит, извините, я забыла, это типа Чингис оттуда-то, с группы такой-то. Все такие, серьезно? И тогда началось то, что они потом уже начали на меня там, когда идешь мимо, они там, это он.
там покажите там этот... А планы какие-нибудь на будущее? Там концерт, может, какой-нибудь будет? Не планируете? Ну вот, да, мы сейчас планируем концертную новую программу, новые песни сейчас. Получается, март, апрель, май, сейчас 3 месяца. Вот эти 3 месяца будем записывать песни. Ну, песен 5-6, более-менее, ну, таких. Новые хитяры на подходе получается. Это уже народ уже как бы будет народ решать. оценит. Оценивать, да. Ну, написано им, так что по-любому, да. С нашей стороны это просто сделать хорошую музыку, вот, песню выпустить и все. Остальное уже за народом уже, да. Да, уверен, что будет круто. Вот за эту паузу, которую мы вместе не играли, ну, накопилось, сколько песен, 10 накопилось, которые... Ну, просто мы новых песен именно, которые не записаны, и вообще нигде нет, и в видеозаписях их нет. То есть вот этот багаж нужно выпустить. То есть эти песни знают только наши близкие друзья, которые мы как-то играли. Получается ждать альбома. А когда ждать-то? Это, наверное, только к следующему году. Ну да, мы пока что так. Мы сейчас вот 5 песен в ближайшие 3 месяца запланировали. Это записать, а выпустить только к следующему году? Да? Не, выпустить так же и выпустим, по ходу. Синглами, получается? Да, сейчас же модно синглами выпускать. Сейчас альбом... В целом сейчас политика альбомов уже устарела. Не работает. Да, она устарела. Диски не продаешь. Да. Потому что вот в интернет-магазинах людям незачем покупать целый альбом, когда им нравится одна песня. И сейчас поэтому каждый артист выпускает по одной песне синглом. И ему проще одну песню купить, чем целый альбом и больше денег заплатить. Мне кажется, вам надо это... А вы выпускали на площадках песни? Или чисто... Вообще ни разу. Я вот недавно попробовал, какую-то площадку нашел, Суржучингес там что-то у себя в Инстаграме, типа, вот мы так делаем, то есть надо, короче, тувинскую музыку выкладывать так. Я что-то тут понатыкал, и, короче, наша песня улетела куда-то, то есть в Инстаграме она есть, ну, там, то есть ведешь в сторис какой-нибудь, если... на зарубежных площадках она появляется, в Яндекс.Музыке она появляется, но ВКонтакте нет ее, короче. ВКонтакте это как-то отдельно все это работает. И при этом без обложки, без ничего, просто голая какая-то песня существует в отрыве от всего. Я так и не понял, что я натворил, но удалить ее уже нельзя, короче, оттуда. Персонаж-тар. Я помню, мне друг из Москвы написал. Скинул мне ссылку в Инстаграме, там американец пел «Авовыс» тоже. И у него там, смотрю, много просмотров, прям очень много. Он еще играл на каком-то странном инструменте, я не знаю, что за название. То есть он не на гитаре играл, а на каком-то непонятном инструменте. Кстати, этих же очень много видосов, там, типа, дальнобойщик по Америке едет и слушает Туер, типа, вот таких видосиков. Да и там тувинцев уже, наверное, тоже много живет. Блогеры, короче, у нас же сейчас блогинг массово пошел. Девочки тувинки, короче, они. Одна что-то в Эмиратах, в Дубае, короче, она там рассказывает про жизнь Дубая, короче. Как фамилию забыла. Другая в Америке, короче, третья в Лондоне. И они вот там вот так вот выпускают, и там, оказывается, много. И они, причем, это выпускают не одна, там на заднем фоне смотришь, там с подругой, она тоже тувинка, короче, и там это тоже. Там много тувинцев. Да, надо концерт там Аргамос на Пхукете делать. На Бали. Вообще жизнь за границей у тувинцев она такая. У меня есть знакомый, короче, вот он в Лондоне, по-моему, уже сейчас живет. Давно с ним не виделся, не общался. У него, знаешь, какая проблема? Если у нас проблема там, ну, житейские какие-то там проблемы, у него проблема, знаешь, какая? У него, чтобы получить вид на жительство в Лондоне, там, по-моему, 5 лет ты должен прожить, не выезжай, короче. И у него, знаешь, какая дикая проблема? У него девушка его, она француженка, живет в Париже, короче, он не может к ней. Вот я говорю, вот у тебя проблема, конечно. Вот бы мне твою проблему, что я не могу съездить в Париж. Ну там, да, вот у меня друг тоже, знакомый тип, как-то уехал работать году в 20-м, наверное, в Швецию. В итоге там
просто жил, кайфовал, работал. Но там вообще выезжать тоже нельзя, чтобы получить всю эту тему. И в итоге он как-то не выдержал. И вот в прошлом году приехал. Не смог 5 лет дожить там. 3 только прожил. Ну, говорит, там вообще прикольно. Надо как-нибудь тоже. А он просто чернорабочим, короче, фигачил. И вообще нормальные бабки поднимал. По идее. Очень много тувинцев, кстати, в Корее. Корея. Кстати, Корея прикольная тема. Там тоже чернорабочие. У меня сейчас 3 знакомых там. Нет, 5 знакомых там. Но они уже нелегально, короче, там находятся. У меня Дяхана не пустили туда. Он ехал тоже. У него что-то тут, короче, небольшие проблемки. Он такой, поеду в Корею, буду бабки поднимать. Поехал, его там в аэропорту тормознули, вали отсюда обратно, типа. Ну, короче, вычислили из нем гастера. Он вернулся в Туву. Блин, поеду орех собирать. В тайгу уехал, на 2 дня один пропал в тайге, короче. Потом мы его искали, потом нашли. Нашли? Ну да, Дяхан мой, короче. Вот такая у меня история. Скорее не вышло, поехал в тайгу, в тайге тоже не вышло. В итоге вернулся к тому, чем занимался. Сегодня у нас были замечательные музыканты, артисты из группы Амаргамос. То есть вы все знаете их песни с самого детства, кто уже только подрастает, получается, слушаете. Их песни можно услышать из каждой машины, из каждого двора и на каждой вечериночке. Ладно, ребят, давайте. Давай. Спасибо за приглашение. Да. Было реально интересно послушать историю. Кімнар болған екен ол? Кімнар? Чуга кылган улустар кімнар? Персонаждар